Засідання Криворізького міськвиборчкому після перевірок будівлі збирались продовжити. От тільки цьому постійно заважали. Дійшло навіть до бійки між депутатами двох партій. За межами будівлі також було неспокійно. Там влаштували мітинг на підтримку Юрія Милобога, кандидата, що програв у другому турі. Мер априділен. Городська ізбирательна комісія. Есть постановление. Кроме всего прочего, Центральная избирательная комиссия подтвердила, что городская избирательная комиссия действовала в рамках законодательства и подтвердила то, что в городе Кривой Рог выиграл мэрские выборы Юрий Григорьевич Вилку. Но, к сожалению, сейчас властью, оказывается беспрецедентнейшее давление на избирательную комиссию. По большому счету, избирательной комиссии просто не дают работать, не дают проводить заседания. Заседания постоянно срываются.